Степан Кадашников. Ветер войны. Как было много тех героев, чьи неизвестны имена. Навеки их взяла с собою в свой край неведомый война. Они сражались беззаветно, патрон последний берегли. Их имена приносит ветром, печальным ветром той войны. Порой слышны на поле боя, через десятки мирных лет: «Прикрой меня!» «Прикрою, Коля!» И вспыхнет вдруг ракеты свет. А Коля в этом тихом поле лежит, не встанет никогда. Лишь горький ветер нам порою напомнит страшные года. Сегодня мало кто заплачет, придя к могилам той войны. Но это все-таки не значит, что позабыли Колю мы. Мы помним. Помним это горе. Осталась в памяти война. И русское родное поле приносит ветром имена.